звоном колокольным встречал раньше путника златоглавый Новгород. Нас у въезда в город встретила боевая машина, застывшая на постаменте. Она напоминает людям о минувшей войне, о руинах и пепле, из которых поднялся новый город. И о героях, павших на земле новгородской. А новый город раскидал свои стрелы улицы. Вырос новый вокзал, и новый мост оседлал полноводный Волхов. Словно помолодели краснокаменный Кремль и возрожденный памятник тысячелетию России. Мелькнул Юрьев монастырь. Всю даль заполнил водный простор, и наперекор седому Волкову сама юность несется по бурным волнам навстречу будущему.